Увядание сменилось цветением. Стон души восхитительным пением. Ей бы плакать в подушку и каяться, а она сквозь слезу улыбается. Люди хаяли за непосредственность, за ее силы воли и женственность, что вместили сердечко доверчиво, серый ком. Слишком сильная женщина. Ей бы сильные плечи надежные, что простаяли мысли тревожные, но мужское нытье хуже женского, хуже зла мирового вселенского. Ей встречались мужчины случайные, слишком слабые, слишком печальные, от несложных проблем убежавшие, а в беде хвост от страха поджавшие. Им она помогала советами, с ней делились по-женски секретами. Это бедное сердце обвенчано серлый ком. Слишком сильная женщина. Только кот видел слезы соленые и кричал ей глазами влюбленными, что ее не предаст, и мурчание больше значило, чем обещание. И сидят, позабыв про поклонников, кот с хозяйкой на подоконнике. Лишь скрывает сердечную трещину тот ярлык: слишком сильная женщина.